Здесь в городе Альгард есть вот такие вот люки на дороге с надписью Альгард город, и вот такие вот пауки. На них изображены, не знаю, конечно, почему именно пауки. Вот, видно, что пауки такие. Но как-то так. Здесь в городах много где я видел такие вот люки, которые вот с гербом города или с названием города. Поэтому такие вот дела. Сейчас вот нога немножко уже лучше. Ну, уже, по крайней мере, могу идти, хоть немножко шкутыгать. Решили вот погулять по городу немножко, что-то поснимать. Вот такие вот домики аккуратные. И сходить там в магазин. Вот, практически все домики деревянные. Кто красит, кто так вот, чем-то, какой-то пропиткой. Вот, например, коричневый домик. Вот нигде ни заборов никаких нет. Вот мы вот сейчас идем. Вот. Ну, есть такие вот небольшие заборчики. Ну, это в основном те, которые возле дороги. А если прямо дороги нет, то они в основном без забора или зеленая живая изгородь из кустов. Еще вот мы заметили такую закономерность, что здесь практически везде квадратные окна. Именно от, ну или квадратные, или что-то максимально похоже на квадратные. Не прямоугольные такие, как у нас, а такие больше квадратные. Ну, это тоже интересно. И открывание вот окна идет вот как-то так. Как это сказать? Не снизу вверх, а вот таким приоткрыванием снизу вверх. Вот, вот видно, вот, как они открываются. Это может быть для того, чтобы снег, дождь там, к примеру, не попадал. Вот мы идем, видим, как вот окно открывается настежь, да, вот. То есть, в принципе, даже если большой снег или дождь будет, то он не попадет. Поэтому у них такое и есть открытие. Да. А вообще городок тихий, спокойный. Мало людей, мало машин. Все такое, дорога вот ровная везде. Хотя это даже небольшой город, а типа как, ну, маленький городок, такой поселок, скажем так. Вот. Везде аккуратненько все. Вот. Вдали горы видно. Значит, сидим уже конец дня, отдыхаем, наблюдаем такую картину. Уже прохладненько, вот мы в курточках, вот, кофта, курточка, штаны, ну потому что холодно уже. И тут смотрим, значит, плывут дети на лодке. О, видно, что они совсем, в общем, в таком пляжном наряде. То есть, короче, без ничего. Какие они тут закаленные. Ну, как-то вот так вот.
Доброе утро. Пошли в магазин посмотреть удочку. Думаем удочку купить, чтобы половить рыбу. Нашли один вариант, но пока не решили брать. Может быть, зайдем в туристический центр, но сейчас снимаю видео возле магазина, в котором мы были. Вот стоят товары, вот возле магазина. И никто даже их не закрывает, никак, ничего. Просто бери, выбирай, смотри, что тебе нравится, и потом можешь пойти оплатить на кассу. Вот так. То есть никто за этим сильно не смотрит. Люди выбирают себе, что нужно. Да, камера как бы есть, но никто за товаром так и не смотрит. Решили вот пойти в поход. Здесь вот такая вот красота. Зеленая травка. Такая вот природа, горы. Такие домики. Прям где-то в горах. Вот, решили пойти в поход. Такие вот здесь красивые домики. Прямо на берегу озера. Вот, с такими вот красивыми видами. Возле леса, возле гор. Здесь вообще вот в Венгрии, как мы сделали уже для себя такой вывод, сложно найти дома с какими-то плохими видами. Потому что здесь очень много красивых видов таких вот. Где-то возле природы. Что даже если, неважно в каком городе, все равно можно найти много мест, там где очень красивый вид будет из дома. Идем, а здесь такой мощный лес. Прямо возле озера. Такие вот огромные елки. Нашли на карте такой туристический маршрут. Вот зашли уже на территорию, внизу там парковка осталась, а мы вот пошли прямо. Вот такие вот здесь леса красивые. Буду фотографировать. Идем мы по навигатору, по картам, по тому приложению, которое... Да, у нас здесь в принципе позначки есть, обозначение, куда идти. Да, конечно, лес здесь такой, мощный. А еще мы, с собой взяли, купили в супермаркете мангал одноразовый с углем, уже все там готово есть. И купили рыбку, лосось. И решили вот где-то остановиться и приготовить рыбку на мангале, на костре. Идем, значит, лесом, поднимаемся в гору и смотрим здесь вот такие вот кусты черники. Вкусно. Да. Правда, ее здесь очень мало, вообще. Но все равно. Да, все равно немножко все-таки есть. Вот немножко насобирал чернички. Кушать. Поднялись на вершину. Такая обзорная площадка здесь. Такой вот лес, красота. Поели черники, только что насобирали. Вот, прям все руки вот синие. Вот. А это вот озеро. И где-то там вот внизу, вот вдалеке, наш домик. Но его отсюда не видно. Холодно так, ветер. Пойдем дальше по маршруту. Идем, значит, по лесу. А лес такой, конечно, загадочный. Хорошо, что хотя бы есть навигатор, и то немножко он нас заблудил.
Вон, и шли только что, видели? Вон то, подумали, что то оранжевое, что куча песка. Подошли ближе, оказалось, что камень. Да, еще и подумали, ну как в лесу, на горе может быть куча песка. Подходим ближе, это камень. Чуть был похож. Так что лес очень обманчивый. Вот, да еще и такой вот, как здесь. Вот, хорошо, что все-таки есть навигатор. И хоть немножко он нам показывает направление. И тропки на нем есть. Главное только с них не сходить, потому что мы попытались сойти с тропы и завернули немножко не туда. Ну, то есть это было буквально 15-20 метров от тропы. Но тем не менее, вот чуть-чуть уже завернул и все, и потерялся. Поэтому, если идешь по тропе в лесу, то лучше уже идти по тропе и никуда не сворачивать. Так, мы куда-то пришли. Ух ты. А вот такой вот здесь перелаз. Ступеньки. А там уже поле. Вот, ну пойдем посмотрим, что там. Вот, перелезли мы через эту ступеньку, лестницу. Значит, чтобы попасть в этот лес, нужно вот таким вот необычным способом залезть. Все рождено проволокой колючей. Ну, сеткой и проволокой наверху. Вот лестница, а это дверца для собак. Ну, например, если вы пришли с собакой, вот открываете за ручку. Вот там собака залазит. И вот пускайте за ручку, все. Вот так вот. Вот. Сейчас мы идем, вот пойдем по вот той тропинке, которая пойдет вверх, как нам показывает навигатор, и пойдем на вот то вот озеро, которое в горах. Ну, на высоте. Не знаю, какая там высота еще точно. Ну, около 800 метров над уровнем моря. То есть вообще эта местность это уже считается как немножко горная местность. Вот видно, что вот это озеро внизу на одном уровне, а то озеро явно выше. Камера, конечно, не очень сильно это передает, но все равно можно разницу увидеть. Вот. Ну вот мы туда и направляемся. Подошли мы вот уже, то, что нам показывают на карте, тут такая вот огромная каменная стена. Вот, высоченная. Видно, какой она высоты там. Что-то написано по-норвежски. Вот. Ну, сейчас мы попытаемся либо перелезть ее, либо перебраться через гору, потому что мы идем к озеру. Вот, куча барашек. Коровы пасутся, барашки. Мне кажется, это было русло реки. Русло реки? Да, оно сюда падало. А это стена типа дамба? Да. Типа руль дамбы? Ну да, здесь река точно есть, вон там вот внизу вот. Ну, может быть, роль дамбы, кстати, выполняет. Да, может быть. Падало туда. А это расширили, типа, и сделали озеро, да? Да. Получается, что в это озеро втекает откуда-то река в это озеро. А потом она вот здесь вот внизу течет дальше, в общем, как обычная река. И эту стену, скорее всего, построили для того, чтобы расширить озеро. Ну, может быть, для коров, потому что вон там вдали видно очень много коров, овец пасется. Может, чтобы они пили здесь воду, паслись. Вот такие пастбища. Тишина такая.
Вот взяли, купили вот такой вот набор в супермаркете. Пикник-гриль. То есть тут уже решетка, эти угли, ну одноразовый типа гриль такой. Подставка. Вот такую зажигалку Киви. Это ну, в магазине Киви, чтобы разжечь это все. Там уже пропитано все, скорее всего, этим. Ну, жидкостью для распала. Это вот купили вот такую вот рыбку, лосось уже с приправой, то есть, там зеленью, все. Тоже сейчас пожарим это. Ну и взяли еще с собой там с дома хлеб, печенье, там орешки, все такое. И вот будем на природе жарить, вот, пользоваться таким вот приятными моментами. Такого себе. Рит, ну как тебе пикничок? Супер! Только что спасали лосося. Он чуть не горел. Да, уже хороший, вкусный, наверное. Скоро будем кушать. Пахнет очень-очень вкусно. Вот, все, идем домой. Погрелись возле костра, поели, пожарили рыбки. Вот, сейчас пойдем другой тропой. То выходили мы с леса, а теперь пойдем вот этой вот тропинкой, которая вот в другую сторону идет немножко, но думаю, там тоже будут красивые места. Вот, может, что-то поснимаю. Потому что здесь действительно очень много красивых мест здесь. Очень много.